Ребят, всем привет! Ланос 1.5. В общем, начну с гарантийного случая. Это касается сальника распредвала. Вот так он, я бы даже не сказал, что он потеет, он даже течет, по большому счету. Поскольку ГБЦ я здесь сделал, сальник этот менял. Может быть, я его уже менял еще раз после ремонта ГБЦ. Точно не вспомню. Сейчас вскрываю, все замываю и меняю этот сальник. Следующий вопрос, это уже будет по ходовой. Там надо определиться, в чем дело, поскольку при, допустим, вывороте руля в какую-то из сторон и при трогании с места идет такой щелчок, как будто похоже, как пружина соскакивает со своего места. Хотя по опорникам, то есть руль вращается, нигде ничего не скрипит. Ладно, в общем, первым делом разберусь с сальником, а потом уже все остальное. Добрался до сальника распредвала. Тут, в общем, капля висит. Вот она. В общем, замываю и меняю этот сальник. Установил новый сальник, старый, который я снял. Отличие от нового, то что новый, у него чуть-чуть пожестче сама резина. То есть этот такой достаточно мягенький, это чуть-чуть пожестче. Посмотрим, как он себя поведет. Собрал все по системе ГРМ, уже погонял мотор. То есть раза 3 уже вентиляторы точно включались, я уже их газовал и перегазовывал. И, в общем, сейчас осматриваю, пробую. Вроде бы все сухо. Буду надеяться, что это помогло. В общем, здесь все собираю и перехожу на ходовку. И пока здесь все было снято, немножечко дроссельную помыл. Так, загнал автомобиль в гараж. В общем, следующим моим шагом будет устранение данного звука. Думаю, на камеру это услышится, не услышится, но по крайней мере попробую. В общем, расшатывая машину из стороны в сторону, происходит щелчок. Сейчас я попробую это воссоздать. Вот оно раз щелкнуло, и все. Теперь если я ее буду шатать, то есть ничего не произойдет. Машина постоит какое-то время, потом опять ее начинаешь раскачивать из стороны в сторону, опять происходит этот щелчок. Также этот щелчок происходит при трогании с места, вывороте вправо и, по-моему, в правую сторону руля. То есть, это не опорники, поскольку при вывороте руля они, по идее, должны скрипеть, но не щелкать. А здесь именно щелчок такой происходит. Опять щелкнуло только что. Именно по правой стороне. Так, из того, что я обнаружил, получается, идут сварные точки, они здесь уже подваривались. Здесь было все задуто, это я тут уже позамывал, чтобы было видно. По-моему, эти сварные точки уже тоже полопались. Это по правой стороне и по левой стороне. Здесь тоже я замыл 2 сварные точки. Тоже они потресканные. То есть надо это первым делом подварить, потом. Второе. Здесь стоит втулка стабилизатора с бугорками. Здесь втулка стабилизатора стоит гладкая. Соответственно, здесь ухо под гладкую втулку стабилизатора, а здесь ухо под втулку стабилизатора с бугорками. В общем, поменяю втулки стабилизатора, поменяю эти ушки обжима и поменяю сами тяжки стабилизатора, поскольку трещинки уже на них начинаются. То есть, это надо будет устранить первым делом. Вторым делом, очень сильно болтаются тормозные суппорта. Это очень ощущается при движении автомобиля. То есть на педаль тормоза придавишь, этот звон уходит. Это направляющие пальцы суппортов. В общем, пока занимаюсь этим и посмотрим, уйдет стук или не уйдет. Так, разобрал правую сторону. Снял правую стойку, снял правый подкрылок. В общем, обсматриваю все. Думаю, может где-то уже кузов играет. Очень похоже
Это что? Запрулись. Нет, не то. В общем, как будто вот где-то кузов на какой-то то ли точке, то ли еще что-то. Ну, в общем, все обсмотрел. Единственное, ну, что было, получается, вот этот вот бачок, вот здесь он, ну, не был закреплен. То есть вот этот вот гачок внизу висел. Ну, опять же, это не то, это, ну... Так, по рычагу, по сайлентблокам, ну, вообще вопросов нету абсолютно. Также вот сама стойка, я ее уже полностью разобрал. Амортизатор в хорошем состоянии. То есть он не болтается, не люфтит абсолютно. Здесь все было правильно собрано. То есть шайба, опорный стакан. Ну, по опорнику тоже вопросов нету, нигде ничего не терло. Все в полном порядке. По шаровой. Шаровая в хорошем состоянии. Ступичный подшипник тоже тихо крутится. Люфтов в нем я не вижу. Абсолютно. Я уже прежде говорил, у меня был подобный случай на Sense 1.3. То там оказалось дело в ступичном подшипнике. Он внутри самого поворотного кулака ходил. Так, в общем. Получается, я ушки на стабилизаторе поменял, перекрутил. Стабилизатор, получается, от тяжек стабилизатора у меня отключен. Я шатал автомобиль, звук этот был, то есть это дело не в стабилизаторе. Хотя точки я поподваривал, я вам потом покажу. В общем, остается только дело, ну, я думаю, вот в самой этой части. В общем, попробую подтянуть сам амортизатор. Здесь вот что-то, какие-то точки были наварены. Попробую это подтянуть. И на всякий случай уже перестрахуюсь, наверное, перепрессую вот этот подшипник. Хотя, ну, как бы показателей для того, чтобы его перепрессовывать, я абсолютно не вижу. То есть вот он даже не затянут шрусом, то есть люфтов в нем нету. И шума в нем нету тоже. В общем, вот такая вот ситуация. По пружине также полный порядок. Пружина не лопнувшая, абсолютно целая. То есть это тоже не пружина. Так, извлек ступичный подшипник. В общем, ну, как по мне, это все-таки вот в нем дело. Хотя вот, допустим, извлекался он не так уж и легко. Почему я думаю, что в нем дело? Поскольку вот стопорное кольцо и вот это вот место, где оно упирается в стопорный подшипник, то есть оно блестящее. То есть если оно блестящее, значит здесь происходило какое-то движение. То есть как вариант, ступичный подшипник внутри поворотного кулака совершал какие-то небольшие движения. Потому вот такая вот блестящая дорожка на стопорном кольце. Но это такое мое предположение, поскольку, ну, больше уже нечему. В общем, сейчас здесь все зачищаю до котячего блеска и запрессовываю новый подшипник. Зачистил посадочное место под подшипник. По самой ступице тоже вопросов никаких нету, выработки абсолютно никакой тоже нету. Все в полном порядке. В общем, запрессовываю сейчас новый ступичный подшипник и все собираю на место. Так, подкрылок на место установил, подготовил стойку к установке. Так, подшипник новый запрессован. И также поменял опорный стакан пружины, он же пыльник амортизатора. Поскольку вот это тот, который стоял, то есть вот эта вот тарелка двигается на фиксаторах. Ну, как бы это ничего страшного, в принципе. Ну, на всякий пожарный случай, чтобы я по 10 раз уже это не разбирал. Установил правую стойку. В общем, по поводу суппортов, вот этого вот болтания. Здесь, если ими заниматься, этими суппортами, сам клиент еще хотел их покрасить, насколько я помню. То есть пока на данный момент оставляю так, как есть. То есть дотрутся колодки, будем менять колодки, направляющие пальцы, соответственно, может быть даже и тормозные шланги. Заодно по желанию клиента покрашу эти суппорта. Ну, как бы сделаю им такую хорошую ревизию. Ну, это уже когда колодки дотрутся. Сейчас я вот этот вот стук я устраню.
без замены направляющих, просто подложу кусок ремня ГРМ между скобой и тормозным суппортом. И вот это вот болтанка уйдет. То есть до дотирания колодок этого хватит, а там уже будем заниматься посерьезнее тормозами. Так, ребят, собрал автомобиль. В общем, пробую, что у меня получилось. Все, вроде бы звук ушел. Но сейчас еще выйду, проедусь, попробую. Ну, по крайней мере, уже от шатания, расшатывания машины вправо-влево уже щелчка этого нету. Так, проварил точки, закрасил это все. Новые ушки крепления стабилизатора, новые втулки стабилизатора. Все точно так же по левой стороне. Новое ухо, новая втулочка. Проварены точки, покрашены. Также новые тяжки стабилизатора и с правой и с левой стороны. И, в общем, сделал, чтобы суппорта не звенели. Теперь суппорта стоят хорошо. Но, как я уже неоднократно повторялся, то есть при замене тормозных колодок будет их полное обслуживание и покраска. Все, ставлю защиту на место, и машину можно отдавать. Ланосика я отдал. В общем, отгонял его сам клиенту. В общем, никаких посторонних звуков, ни щелчков, ни тресков, абсолютно ничего нет. Вот такой вот видеоотчет по данному автомобилю. Ну а на этом все. Катаемся, не ломаемся. Всем удачи. Пока.